you uh -huh.

O que o que

<риклад> Навіть не всіх ми можемо вчити, скажімо, такі хлопці багато людей вже приїхало наших героїв. Хто з госпіталя, хто поодинці, сьогодні ми раді в тому, що повернувся загін наш Нетішинських хлопців, які захищали нашу свободу, і нашу державу, і нас з вами, гарячих точках на Луганщині, Донбасі. На я щиро вдячний вам всім від імені міста Нетішин від Нетішинців. Ловцы, слава Украине! Дорогие нетешемцы, сегодня в нашем городе праздник. Вернулась команда, которая, Войсковые части, которые охраняют Менецкую атомную станцию, они выполняли ответственное поручение в зоне АТО. Я очень рад и доволен, что парни вернулись, выполнили свое задание, вернулись живыми, здоровыми. И принесли радость семье, принесли радость городу. Я очень надеюсь, что политическими способом мы а разрешить этот конфликт. И та команда, которая... А я стою сейчас с планшетом, почти вот для супруга, супруга которая... Будет возникает. последней командой. А ну найдите меня. Вот для Карины. Поехавшая выполнять эти задачи. Да задания. с планшетом. Еще раз поздравляю всех. Тем, что наши парни вернулись. Слава Украине! Дорогие военнослужащие! Поздравляю всех с перебытием на родную землю! От себя лично, от командования Национальной Гвардии Украины, от коллективов Минской Администрации, от всех этих людей большое вам огромное спасибо! Я хочу выразить слова благодарности нашему Гонконгу. 38-й сот Всем небезразличным людям, которые оказывали помощь, в том числе и в снаряжении, и экипировке. Те, которые ждали и дождались. Спасибо огромное родителям за то, что воспитали таких детей. Настоящих патриотов. Слава Украине! Дорогие наши вояки, Дійсно, щиро вітаємо вас з тим, що ви щасливо повернулися на рідну землю. Щиро дякуємо вам за те, що ви нас захистили від агресії, за те, що ви не допустили на нашу землю сюди ворога, за те, що ви його спинили і він не пішов далі. Дякую вам щиро і обов'язково побудуємо нашу сильну армію, яка буде захищати нашу державу, щоб ніякий зайда більше не прийшов на нашу землю. Слава вам, герої, слава Україні! Уважаемый военнослужащий, члены семьи и всех, кто сегодня здесь собрался. Я присоединяюсь тоже к тем словам, которые были высказаны. Обливают вот, такие чувства. Понимаете. Я очень рад, что вернулись все живые, не раненые. Я просто хочу сказать, что выполнил свой долг вот, в зоне АТО, ребята еще раз доказали, что охрана, Хмельницкой атомной станции находится в надежных руках. И я надеюсь, что тот боевой опыт, который приобрели наши военнослужащие, он послужит тому, что мы поднимем физическую защиту Хмельницкой атомной станции на еще более высокий уровень. Спасибо вам. Слава Украине!